Нормально. Все, иди. Маша, так точно подходишь. Подожди, меня не видно. Я пропал. Йоу, рап гэнг. Добро пожаловать в скалистые горы. Мы поднимаемся на хребет Ред Ридж, красный хребет. Видите, немного все по колено в снегу. Залезли в сугроб для хорошей фоточки. Вот так мы начинаем. Смотрите, все по порядку. Так начинается наш день, друзья. Со мной сегодня Никита, Леха и Маша. Всем доброе утро. Мы снова в скалистых горах. У нас зима, все в снегу. Будем пробовать штурмовать хребет Ред Ридж, красный хребет. В это время года он скорее будет белый, конечно. И вряд ли там будет какая-то протоптанная тропа. Придется ломиться сквозь глубокий снег. Мы к этому готовы. Никита уже месяц не был в горах. У него небольшой ажиотаж. Поэтому вот, начинаем. Пошли. Только поднялись на первый холмик, и Леха нашел свежие следы медведя. Где они, Лех? Показывай. Вот. Хорошо видно, видишь, лапы. Ушел он туда, да? Нам в ту же сторону, да, ребят? Нам туда. Ага. А он туда пошел. Нам немножко налево. То есть мы к нему не пойдем. Да? Но думаете, стоит продолжать, да? Думаю, да. Тусоваться с ним в одном лесу? Почему бы и нет? Ну посмотри, как бы он... Ну какой-то шаг маленький очень, да? Ну бля, ну смотри, Может, вот это- это ну, след. Может это Mountain Lion какой-нибудь? Это поменьше. А, ну да, может это рысь какая-то. Горный лев. Посмотри, здесь вообще не пролезет медведь. Согласен. Согласен? Посмотри, здесь вообще... Где он там? Непонятный хищник, ребята. То ли какой-то олень, то ли медведь. Сейчас уже много мнений. Это другие следы, это олень. А, Видишь, от копыт. ну-ка. Ну вот, это кто шел? Ага. Ну, на оленя похоже, да? Точно, копытца, да. Тут одна живность. Лес полон. Настолько популярный трек, что просто животные ходят где попало. Да. Пойдем их искать. Прошлое тоже было, а не трейл. А, все, мы заблудились, по-моему. Ага. Ну, начинается. 5 минут идем, уже заблудились. Ребята. Обнаружили еще какие-то следы. Давайте посмотрим. Ну да, он же как бы бежит. Это точно зайчик. Не, вот это заяц. Тут У нас прыг, такие скок. по всему острову. Прыг. Я ж на охоту с отцом ходил на зайца, это заяц. А, да? Ну. Стрелял? Там звук какой-то. Ну, стрелял, но в своей жизни я добыл только уток. Ага. Стрелял Прикольно. по зайцам, по кабанам, но не попал. Вау. Да я кривой же. Интересно. Кстати, папа хорошо стреляет. А я так. А здесь охоту хочешь попробовать? Ну, это надо тут получать все документы. Ну да. Все-таки нашли тропу, и тут даже кто-то был не так давно, есть какие-то следы. Немного присыпаны, но не так все плохо. Потихоньку поднимаемся по лесу вверх, пытаемся найти выход на хребет. Возможно, он уже близко. Может, надо идти так еще часик. Неизвестно, ничего не видно впереди. Пауза. Пойдем напрямую. Все, идем.
Все, ребят, теперь точно хребет. Вот он, край, кромка. Слева обрыв, а справа спуск или подъем, откуда мы сейчас пришли. И мы теперь будем идти вот по узенькому прямо-прямо, пока не выйдем на скалы. А что там происходит на скалах, пока никто из нас не знает. Как долго этот COVID ведь будет продолжаться, и чем все это закончится? Я думаю, что он так и останется, быстро грипп. Ну вон просвет, все, лес заканчивается. Не, серьезно, 100 метров. Ищем место для привальчика. Тот самый просвет, он где-то впереди. Говорят, еще метров 100. Ну правильно, это видишь, как раз показывает. Ага. Резко стал глубже снег. Смотрите, как Леха топчет тропу. Да, здесь уже по колено. Расчищаю местечко для привала. Решили остановиться, потому что снега стало конкретно по колено. Очень глубокий пушистый снег. Тяжело топтать тропу, у всех постепенно теряется энергия. Надо подкрепиться и попить горячего чаю. Срочно. Но говорят, что мы уже почти пришли к просвету. Почти. Так, а что ты думаешь, маркет дальше не поднимется? Стоп. Биржа. Конечно, поднимется, она всегда поднимается, это закон биржи. Сейчас уже не такое снег, как там было. Ух ты! О, смотрите, ребят, смотрите, что там. Мы, оказывается, набрали неплохую высоту за это время. Стало видно, что за это же время затянуло небо, все потемнело. Возможно, скоро начнется метель. Мы выбираемся уже куда-то на настоящий хребет, без елок. Здесь очень глубокий снег. Первому там очень тяжело идти, топтать тропу. Я пока не пробовал сегодня. Ну и дальше все вот так. Довольно сурово. Да. Давай! Нормальный видок у нас сзади. Да, вообще круто. Наконец-то выбрались на камни. Вот на этом склоне был очень глубокий снег. Никите мега респект. Проломил тропу просто танком. Офигенно. Продолжаем ломиться к вершине. Она где-то там. Сзади открываются все более красивые виды. Скоро откроются еще с той стороны. Погода хорошая, не очень холодно. Нету сильного ветра. Так, небольшой холодненький поддувает, но не страшно. Идти сейчас станет полегче. Фу, кайф. Как вам, ребята? Обалденный, кайф. Ну, мы, конечно, нормально тут выдаем.
той стороны все-таки подул сильный ветер. Особого мороза нет. Самая большая опасность провалиться ногой в какую-то глубокую трещину. Надо быть очень аккуратным и не спешить. А вот почему это называется Red Ridge. Видите, красноватый оттеночек издали. Аккуратно, там непонятно, где снег. Да, ты вот здесь. То есть тут надо вот так. Что, где вы говорите вершина? На какую мы идем? Вон то, это Вон. вершина. Самая дальняя, да? Нет, не самая. Мы думаем, вот Какая-то это одна из них. Ага. из них, да. Жуть? Нормально, идем дальше. О, очень страшно. Но мы идем дальше. Слушай, достал ты конкретно. Это вот это или следующий? Подбираемся к вершине, друзья. Кажется, что впереди сейчас будет самый жесткий участок. Настоящий зимний залаз. Я, наверное, достану ледоруб, чтобы туда пробираться, потому что сами видите, что происходит. Блин, сложно было сюда добраться. Да нет, самое сложное там по лесу идти, там глубокий снег, по камням легко. Никита, давай, мега респект, просто Понятно. бульдозер дня уходит Ну, к нему. Леха тоже там звание. торопил полпути нормально ходит. Ну да, вначале Леха, кстати, торопил. Оба чувака мега крутые, я все время плелся в хвосте. Значит, за ней какая-то. Как ты дошел до сюда? Да, может быть. Короче, ребят, сейчас Ну, там начнется две таких альпинизм. вершины были. Снаряжаемся, друзья, все достают всю снарягу, которая у них есть. У меня это ледоруб, шлем, соответственно, новые кошки, оранжевые буду пробовать. У Маши тоже ледоруб, кошки. От шлемаков все, кроме меня, сегодня отказались. Надеюсь, что это было нормальное решение. Сейчас вот Маша приготовится, пацаны уже бежали туда вниз. Немного спустимся и будем начинать подъем на эту скалу. Выглядит довольно сурово. Вау! Профессионал. Экстренные курсы владения ледорубом проводим. Смотрите, что творится у Маши. Она навязала себе каких-то веревок, накрутила петель. Вот видишь, когда темляк, Да. ты просто на руке, даже если ты его уронишь, он останется. Вот что значит альпинистка-самоучка, ребят. Ну как там, пацаны? Жесть. Главное, туда не подходи, Маш. Как дела, пацаны? Наконец-то я вас догнал. Так, урвали вперед. Блин, я не уверен, что это вершина. Потому что я не уверен. Офигеть, куда забрались. Просто офигеть. Классно здесь, да? Вообще жесть. Как ты чувствуешь? Ну прикольно, настоящие зимние горы. Очень круто. Где там Маша? Маша, как ты? Как самочувствие?
наверное. Условия просто все, пацаны, для победы! Какая Ну что, ребят, мы с Машей убежали с этого склона. Пацаны урвали туда вперед, вообще нас не ждут, мы никак не можем их догнать. А ураган там на склоне такой силы, что невозможно даже повернуть лицо в ту сторону. Снег просто режет лицо, режет глаза. В 4-й раз пытаюсь снять небольшой репортаж. Камера постоянно замерзает. Мы с Машей спустились с этого большого склона, спрятались вот здесь под камнем. Уходим, ребята.